Жаль, без звука. Спасибо. Толя, я знаю, что права. Посмотрим, как они мне завтра возразят. Ты. Концерт в Саратове показал правильность выбранной товарищем Куком хореографии. Можно сказать, что он прошел боевое крещение зрителя. Ну, если ни у кого из присутствующих нет возражений, то номер товарища Кука предлагаю одобрить для гастролей в США.